Все начинается с этого. Надо увеличить. Я с какого перепуга тебя пропускать, а должен ты на моей полосе двигай назад. Двигай назад. Ты на моей полосе, а это моя полоса. Ты на моей полосе. Вот моя полоса, вот моя. Я полосу дороги. Ты знаешь, вот это правая, это левая. Я знаю. Дебил. Вызови винтовку на эти. Что, этот не сдаст? Сейчас посмотрим. Сейчас, ну, посмотрим, кто сдастся первый. Вон, мужик какой-то идет Они разбираться. не могут разъехаться. Такое время. Идиоты просто. Поэтому ты просто там дебилом пошел. Тут это на видео снимаешь. Ждем, Ждем. кто первый сдастся. Рукопашная, что ли, сейчас будет? Да ну, какая нахуй. Так это же русский. Что, он дебил? Да, русский. По-моему, на Volkswagen тогда. Да блин, отмазка элементарно. Блин, братан, задние передачи вообще не работают. Толкнешь, может? Что вы делаете? Да мы там видео снимаем, там два дебила, Два идиота. который на красном БМВ рогами уперся. Я не буду тебя пропускать. Сейчас они вышли поговорить. Что, ругаются стоят? Тогда мы на видео снимаем. Может, драка будет? Вот такая ситуация. Сегодня на работу ехали. Большой автобус. Так этот-то он русский хоть. Да не, оба Маленький. русские. Русских фамилия, А, у которой ты там тебе домой доставку ты захотела. Она замуж за его брата. А, ты который на мелкий, да? БМВ, что Это ли? мелкий, да, на БМВ такой. Ой, на Volkswagen А, на Volkswagen? А я думал, на БМВ ничего себе мелкий такой, на братушоночек. А это что за ботаник вышел? Ботаник. Брату скутер. Какого Пошел скутера? разбираться. Андрюша, что ли? Ну, мелкий скутер. А прикольно с балкона так стоять, снимать. Вот. Вот в Она этих столько гаражах любовников. щенки были. Пацаны с этими, с винтовками, которые там отстреливают, ползали. Хотели этих Там щенков кошка их отстрелять. испугалась. Че, они его все-таки уговорили сдать назад, что ли? Ага. Блин, братан, ну нафига ты уступаешь, а? Я бы уперся, сказал, пошел ты в задницу, Вася, и Они сейчас оба разъедутся. машину на аварийку нахрен, и пошел бы. Нет, этот сюда сдаст, и все. А этот правильно. Ну что, так долго надо говорить?